Ну что, забил решающую шайбу в этом матче. Как получилось, расскажи. Да ничего, поборолись партнеры, там Марк Верба, Шергазиев, удачно поборолись. И такой рабочий гол получился. Как вся игра, впрочем, была такая тяжелая до ошибки. Последние матчи прям не даете выдохнуть нам. Постоянно на нервах, постоянно вот на грани. Когда уже будете выигрывать уверенно? Ну, такие игры, все напряженные, все на ножах, поэтому мы стараемся, работаем, выигрываем в хорошие игры. Команды все равные, в принципе, поэтому никто не хочет уступать просто так.